Будут обвинять в нетербимости, будут обвинять в э, провогаторстве, нам будут навязывать это. Текст освіти в украинских школах. Я приятно удивлен, что сегодня так много людей, которые пришли, чтобы протестовать против принятия законопроекта номер 2342, который расширяет понятие дискриминации, вводя новые, очень, можно даже сказать, такие страшные понятия, как украинское, украинским языком это. Непрямая дискриминация, приховывание до дискриминации, подборивание до дискриминации – это все означает, что сейчас все делается, чтобы этим законопроектом задействовать принцип закрытого рота для всех, кто скажет, например, что гомосексуализм – это болезнь или это грех или это то, что ведет к падению здравой нации, как Украины. Мы против этого, потому что это нарушает наши права, как граждан Украины, права на то, чтобы мы имели свободу на вероисповедание и свободу слова, чтобы мы могли сказать четко и уверенно, не боясь ни ничего, что то, что есть плохим для украинского народа, для традиционной семьи, оно не должно быть принято Верховным Советом Украины жили робот-сексуалисты! Жили робот-сексуалисты! Тато, мама, я! Здоровая семья! Тато, мама, я! конечно, хочется выступить и сказать сегодня, друзья, пожалуйста, защитите украинскую семью. Вот, если эти люди выбирают жить, как они хотят, ну, наверное, это их не право. Но, пожалуйста, вот, в, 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 на уровне законопроекта, на уровне вот, э, такого вот, ну, вызова вот, традиционной семье, вот, которая год, ну, столетиями вот, утверждала здесь, мы говорим, нет, пожалуйста, не делайте этого. И депутатам, и говорим общественности. Сегодня, я понимаю, вторым вопросом на повестке дня стоит закон 2342. И это, э, э, слушайте, это, это в свете того, что завтра будет день семьи в Украине. Ну какой-то вообще ну, абсурд, ну трудно это все сложить вместе. Мы хотим нормальных мужчин! Мы хотим нормальных мужчин! Мы хотим здоровой семьи! Мы хотим здоровой семьи! Самая главная цель э, гей-движения это уничтожение семьи и семейных, э, семьи как таковой. И это меня больше всего, конечно, поразило, потому что мы сами многодетная семья, и это мы восприняли просто как прямую угрозу, как прямую угрозу просто для существования нас, существования государства, существования общества как такового. Ми проти збочень, які хочуть узаконити. Я хочу жити в нормальній державі, де цінується сім'я і цінності сім'ї. Чоловік і дружина. Тобто я не розумію, що це за ненормальність. І вони ще хочуть його узаконювати. Я жінка і я кохаю чоловіка. No!